Угу. Окей. Э, э, каневская Гес. Каневская Гес, интересно. Я Нина пытаюсь. Каневская Гес. Опасной для каневской Гес. Что ждет каневская Выворачивается сама карта. Сейчас посмотрим силы. Каневская Гес. Уйдет серьезная опасность. Прямо, прям серьезно идет, но у них ограниченные возможности. Опасность идет, но вот чтобы там... Причем в скором времени. Еще что-то там Черкасская область, перемещение, передвижение, дети. Ну, чтобы вот... Ну, идет опал. И что? Не получится у них так, как они хотят. Тыканец, когда мы двигаемся, да? Да, смотрите, да. Идет опасность, но причем идет серьезная опасность, но тут разочарование. Любасенки, поставьте, будь ласка, лайк, я вас закликаю. По поставьте лайк, и пишите запитання. Все, що є по списку, дивлюся, что поставимо, а поставим. Місто... Ну да, тут видите, к сожалению, пострадать может. Да, к сожалению, прямо, знаете. Все, да. что с этим. Ну что прямо они ее разбили, я не вижу. А ну подивимся тогда место Ка... место Черни... господи, черкасы. Черкасы, опасно для черкас. Десятка мечей падает под вопросом, да? Угу. Да, будьте предельно внимательны. Да, опасность идет. Те же карты, смотрите, вот при вас идет серьезная опасность. Mm -hmm. Энергосистемы, газосховище, все, что сильно горит. Идет. Вода. Многое что по иллюзии. Давай, я надеюсь, и Каневская, чтобы была по иллюзии. Дай бог. Ну а... Но опять, видите, здесь вот все время они показывают, идет давление извне, идет давление из них. Ну, не прекратите уже, прекратите, давайте уже. Нет, все равно, вы знаете, как и на упорство. Так, любасеньки, рухаемся далее, дивимся ваши запитания. питания все про Драпату и Сырского. Мне самому интересно давайте посмотрим а... Че правда, что, что Сырский не ходит против Драпату? Вот. Драпата це у нас хто? Теж був uh, один з керівників Збройних сил України, одного, одного з частин. І ну, там всі хвалили, що він такий хороший. Ну, Любесеньки, чесно кажучи, у нас є у нас є головнокомандуючі, якось треба йому довіряти. Ну якщо ви не довіряєте, це дуже це дуже багато. Ну, давайте так конкретно. Дійсно, Сирський проти драпатова, да? Не чи Драпатова. Це правда, що вони хочуть Драпатова? Тяжелые дропаты, я не знаю. Какое-то тяжелые, да, взаимоотношения между ними. Сложные взаимоотношения, но не Ну, а какие можно быть взаимовідносины у двух лидеров, да? Коли это было хорошо? Я вот не могу, вот на вопрос, не хочет, здесь карта говорит, нет, у них просто тяжелые взаимоотношения. Ну, это нормально, я думаю, для військових. У кого были знайомі військові, ви знаєте, как вони взаємодія між собою? Рухаємося далі. Холодне взаємоотношення. Холодне? Холодне. Ну, звісно, я, це 100% дві, два лідера завжди взаємодіють погано, щоб ви знали. Запитайте майбутнє Херсону, Юля Вознюк питає, вже вщент розбитий. Ви бачите, чи є можливість заходу росіян повторний в Херсон? Росіяни зайдуть в Херсон. Росіяни зайдуть ще раз повторний в Херсон. Очень стойки Херсона. Я не вижу, чтобы они зашли. У них как бы цель не Херсон, а вот левее, правее Херсона, вот так. Николай? Ну, пойти как-то, левее, правее. Вот, ну, Что-то вот типа Дрг, да? Вот Левее правее. Ну сразу Левиша у нас получается сразу Миколаев. Ну, не, видите, какие пути? Вот пути другие. Давайте подивимся. Загроза Очакову. Я не вижу, чтобы они зашли. Загроза Отчакову вид российских вийск. загруза ну, планы ну планы у них вы знаете до да. ломанша да дайте планы а всякого опасность обстрела ведет не, не вижу этого психологическое воздействие э, в таком плане. Попытка давить на какого-то короля Пентакли, это может вот по типу, знаете, вот э, что было в Сумской области, кто там хотел сдать, но там хотели сдать Сумскую область, да. не получилось. А здесь, знаете, попытка давить, чтобы вот... Э, но ну, я не вижу этого. А Миколаев, Загрозы и от возможного наступа россиян. Производство. Дроны. Подростки, дети. ПВО. Дети почему-то пока. Вот что связано с детьми. Будьте предельно внимательными. Любо, дети, подростки, в любое что-то медицинские учреждения из хорошего двойка. ну серьезная опасность идет, видите желание так жестко, еще тут наводка, именно обстрелы все, ну давай давайте так, чтобы вообще не было или же не получилось у них. Ничего. Дай Бог. Э, Наступа не было. Да, мы пока. Не Наступное еще. Будет, будет наступление на Николаеве. Наступление на Николай. Наступление на Николай. Ну, тяжело, им даже Нет, тут речь не про это, видите. Здесь даже, ну, вот, попытка ДРГ и то, да, вот чего-то маленького, да, да, в этом направлении очень сложно видите сразу десятка мечей тут им идет ну, ну какое тут наступление если даже какая-то маленькая группа не может хорошо а Никополь съезд загроза от наступку россиян то что его кошмарит каждый божий день ну я наступление на а нас наступ. наступление на Никополь россияне наступление на Никополь на... там тупик хорошо информационно они могут говорить все что угодно они же информационно швейцария как они да, конечно у них своя тема а ну давайте поднимемся за мой кривый Рик пытаюсь Переводим. внимание склады, любые склады мы теперь берем, ну все, да, там медицинские, продуктовые, промышленные, есть угроза, потому что здесь двойка, видите, угроза есть. Давайте на всякий случай, это еще карта роддома, не дай бог, давайте так где-то рождение. Есть энергосистемы, желание. перемещение, передвижение из хорошего. но ну, идет серьезная опасность. Тут вот работа ПВО. И тут двойки у меня, чтобы все их планы провалились. Идет. Угу. Э, Мост Киев. Давайте сразу. Загроза Кабів від Кабів. Э, Киевский дамби. Кабы сбоку Белоруссии и Абу России. Вообще загроза Кабов. Киевская дамба. Загруза кабов для киевской дамбы. Кабы для киевского. Давай, да. Ну, кабы, э, кабы ну тупик, я бы сказала, нет. Угу. Но хорошо, киевская дамба. Киевская водохни. Первая карта выпала. Потому что они пытаются, видите, они пытаются ее. Киевская Угроза для Киевского Ищет пути, видите, неспокойно. спокойно. Ну, то есть они ее не оставят в покое. Ну, идет опасность. Ой. Вот прямо четко, видите, идет опасность по итогу. По итогу, да, да. Ну, ограниченные, все-таки у них ограниченные возможности. Но опасность ей идет. Ну, на протяжении, они же уже какой, какой период пытаются. Ой, Господи, поможем. Тут Таня Антонова питает про Лозова Харьковской области. Давайте поднимемся Потому что гатять щоденно. И чи будет хоть какая-то тиша, может измениться напрямок? Желание создать трудности. вот, так, производство. лозовая опять производство, дети, все, что связано с производством. Наводчики. И здесь именно наводчики. Мне, кстати, задавали вопрос с лозовой. Есть ли наводчики там ну, с местного населения? Еще раз, это кто-то с приезжего. При... Кто-то из приезжего. Ну, опасность серьезно идет, у дьявол падает. Желание, видите, и в ближайшее время еще будьте лозовая. Дай бог, чтобы не проигралась первая двойка. Полностью положить энергосистема, газоснабжение и все, что с этим связано. Ну-ка, по итогу. Положит. Дети почему-то. Дети, внимание, дети. Ну, ну, будут пытаться. Будут пытаться они. Uh, okay. то, что началось с того, видите, создать мощные трудности, ну так же, как, собственно, всей Украине, да? Но ну, здесь как-то есть выбор, то есть, выборы, то есть э, можно уйти от, этого, от этих мощных трудностей. но пытаться будет. Хорошо, пытаю вас, пытая Аня Раченко про Самар, не по область. Загрозу. Работа ПВО, разработа ПВО. Давайте так, ну, она остается, она висит, только вопрос времени, поняли? Да. Вопрос времени. Да. И тут все, что связано с перемещением, с передвижением, двойка, да, вопрос, опять же, да, угу. перемещение, передвижение, она фактически идет, но видите, тут двойки первые, вопрос во времени. Перемещение, передвижение, дети, медицинские, административные учреждения, Ну, світ. Оця Москва, яка днями була трошки під якимись атаками. Я вас питаю, буде посилення ударів по Москві? Будуть більш мощні удари по Москві. Більш мощні удари по Москві. Лучше карт не придумаешь. здесь, здесь, может иметься в виду, что это не обязательно удары. Ну что, посмотрите, какие карты на Москву. Ну, да? Что там? старший аркан башни старший аркан смерти. Тут хуже не придумаешь. Ну хорошо, але мы говорили про томагавки. И там сказал, ну може не там. Не, ну здесь шрица, оно прикрывает. Чего? Хорошо, я сейчас попробую посмотреть. Ну, то есть оно говорит, оно вам надо знать, каким образом да, это будет. Ну, трендец будет. будет. Ну, мы ж я не говорю, что мы так цього чекаємо, але ж будет для баланса це? Я просто скажу, что из того, что я могу сказать, да, больше я ничего не буду говорить, что в Москве самой, самой Москве идет большая угроза изнутри. Очень большая угроза. Ну, да, шумок, кто хочешь, можешь им сделать хороший вечер. Ну, это, Очень изнутри. Я не говорю еще о том, что там еще идет. Угу. Любесенькі, поставте лайк, я вас прошу. Пані Олена, питають про Трампа: ми говорили про тамагавки, може, не тамагавки. Він сам говорив, ну може не тамагавки, може, щось похоже. І він дав задачу, пише деякі видання, що дав своїм заданням своїм генералам знайти, що дати замість тамагавків схоже, ну не тамагавки. Буде Україна отримає щось схоже. Це вот я все час говорила, що щось таке да, ну, но... Ну в план я всередині. Давай, ти відноси. Україна, ну, получиш щось таке схоже на допомогу. Ти на получиш щось таке схоже на допомогу. Ага. Ну. Тільки питання, це може меншируватися вообще. Хорошо. Це Україна отримає готові чи з їхніми технологіями і з нашими руками і з нашими якимись частинками виробить сама? І так і так угу. Окей. Е яка причина чого Росія так почала махать ядерку? Карта Росії, карта Росії башня падає видите? Угу. Ядер Ядерка чого? Да, ну там, ну, ну не було ж такого давно, тільки розмови було. а тут дивіться, вже і ракета полетіла. І це ж загроза не не, не комусь, а європейцям, американцям, чого ворога США. Конечно. Чего почала вот так опять істерити Київська, проти... київська против Київська хотіла сказати? Чого почала істерити Росія проти... против мира? Угу. Чего начала истинная Россия против мира махать ядерной дубиной? Король, король мечей. Ну, во-первых, видите, что то, что у них планы, с одной стороны, вот туда, куда они хотели, да, куда они планировали, допустим, Украина идти, да, они не да. могут туда идти. Да. Во-вторых, они отвлекают от того, что происходит во власти. Вот у них идет транзит власти. Очень тяжело пошел транзит власти. Он пошел не, как бы он шел по плану, что-то у них там поменялось. Во-вторых, они боятся. Вот они не хотят, чтобы по России били. Видите, вот опять выпала башня uh -huh. и Россия. То есть не били определенными типами оружия. А на самом деле, смотрите, на самом деле, а планы у них остаются мерзкие по отношению к самому миру и, ну, ко всем. То есть э, это такой некий шантаж, манипуляция, но желание навредить всем остается. Но еще тут сомнения. Оксана перекаже нам, Діма, Олена, вже пішов процес конфіскації грошей росіян в самій Росії. Все, що у банку люди не побачать. Буде таке? Отак реально, що конфіскація майна Росіян, які в банку? У мене була конфіскація, чітко випадала конфіскація активів угу. в Росії, то кажуть, чьїх то попросить. Угу. Прости будуть конфісковані активи у Росіян в банках. которые лежат в банках. О, это, у меня такие карты были. Они, говорят, это было уже в истории. Ну вот в советское время, помните, по, найдут предлог, да, под каким предлогом сделать, чтобы конфисковать эти активы, но ну, вроде как, что так должно быть. Ну то есть, да, хитро как-то. Угу. И смотрите, этот процесс, он как бы запущен? Да. Ну, через какой то очень так как-то хитро це делают. Ответ мой да хорошо. Ну, наші деякі деякі можна власні недалеко від росіян ідуть і часто припиняють схожі схожі методи. У мене таке враження буває, що нас якась російська інфекція у керівництві, да? Там ну ми з не говоримо зараз, да, зараз вони побачили десь в новинах і купирує в Україні буде така конфіскація майна українців, які лежать в банку цих, цих грошей? Украины конфискуют деньги те, которые лежат в банках. Украинцы. Украинцы у нас с вами. конфискуют деньги в банках. На счетах, наверное, так бы на первая, первая карта говорит, нет. Нет. У -у. Но сейчас я это не вижу. Ну тут, смотрите, тут что-то может быть, это связано как-то, может быть, с какими-то видами валют потом. Ну это потом, наверное. Да, что-то с заморозками, с ограничениями. Это не потому, что Украина, да, а потому что там что-то будет происходить. Mm -hmm. uh, the И the... то это, я бы сказала, что это под вопросом еще. Ну, окей, погнали. Далі Житомир. Затомі. Оксана. Оксана, Оксана. 30... Я ж зараз йду чітко по питаннях. Тут сотні питань. І ваші Затомі. питання я бачу. Що ж до жатоми? Опять либо наведение, либо это может смотрите, бути. Быть... Рак дороги, может быть, ЖД-дорога. Угу. Диверсия. Опасность идет. Тут, видите, тоже шпионы. Видите, как он Но при вас опасность идет, да. Дети, обратите внимание тоже на детей. Угу. Віва питає, Діма, спитай, пані Олени, тепер росіяни менше б'ють тушками. І це добре, але чого? Змінилась тактика чи дорожча, ніж балістика? Ну, може, немалі такі? Ми ж не знаємо ситуацію, Любесенки, ми реально не знаємо, чому росіяни обмежили удари тушками? Чому росіяни обмежили удари з тушек з самолітів в Україні? Чому вони менше б'ють? Почему-то тяжело им. Ну, вот сразу карта тяжело. А, ну, видимо, они же их куда-то переместили. Тут карта защиты идет. А, может, что? они их переместили на дальнее расстояние? Что-то связанное с защитой тут еще. Хорошо, Тогда я вас пытаю так. А, Сиритакеки переместили их значить? Еще бы я сказала, знаете, что у них сильный износ, у них не хватает каких-то деталей для ремонта. То есть они на пределе возможностей. И тушки бьют, да, все-таки, то, что они не могут закупить и европейские, и американские частины для своих тушечек. Правильно я разумею? Да, чего-то им не хватает. Вот чего-то им не хватает. Да. Yeah. Добьют эти тушки. Тушки российские. Что будут что будет с тушками российскими? Ну, они говорят, материальные, ну, материальные износы или как их правильно. Ну, там. там на реставрацию пишут. Так, что там с тушками вообще их уничтожат? Ага. Э, ну, тяжело, конечно, да, про все говорить. Тяжело про все. но туда, да, куда их переместили, да, куда-то же их переместили. Да. Если они там думают, что там им будет спокойно, то спокойно им там не будет. Я теж думаю, головне, щоб їх не заберег... не забрали Китайці у них Любесники, ставте лайк. Бачу питання про рабина, який сказав Дніпровського рабина, головного який сказав про закінчення війни 15 січня 2026 року, я вас запитаю: ну, це, це правда, що війна. Що... Я, я діяла розклад, він дійсно щось знає, це правда. Ну, у мене там іде, що говорить, дату 15 -го числа, да? 15 січня, января. 2026 Вот здесь с датой, то есть время поняли время, время другое время. Да. А то, что он что-то знал, не было расклад. Что-то знает, да. Но время, время. Тут не совпадение со временем, потому что, ну, очень тяжело, ну, очень тяжело это дается, очень. Это, ну, поэтому тут время. давайте Таня, Таня, людям в, в чате что какие страшные, дуже доленосные в свете. Чекають нас на найближчий час, тому що такої напруги, яку навіть в центр України, тут Київ став, але все одно дуже зараз висока напруга. Ми може вже нам при нам приїлося, і ми не відчуваємо, але світова, світова преса реально відчуває якусь загрозу, що станеться в світі глобально масштабне в найближчий час? Що таке масштабне в мірі? Глобальної масштабне в мірі. Глобально или кто-то может уйти в мир и ноль. Даже не один. Так, что еще произойдет? смерти мне показывают. Это смерти показывают чьи-то. Опасность как, каких-то... Э, э, опасность идет каких-то скрытых диверсий, мощных диверсий. Король мечей Россия. ну, через, да, кого-то причастно. Угу. И это что-то связано, может быть, с интернетом, тоже с энергосистемой. Ну, что-то мощное такое. Щоб повлияло на фінансову систему, в тому числі. І что-то з фінансовою системою, може бути, где-то? Розвідка Рашки донесла. Франція привезла військових своїх, вони вже на кордоні польсько-українському? Ну і що? І що? Зайдуть французькі війська на територію України? Ну, можуть зайти, так. Да. Не зараз, але позже можуть по двойка під вопросом. Ну, Таке побачимо. Побачимо. Так, пані Олена, любесеньки, по перше, поставили лайк нашим ефірам, е, підписалися на пані Олену, на мене підписались. І 3 листопада стартує зіринка ся і всіх чекаю на, на у мене на курсі В описі під відео є всі посилання. Пані Олена, дуже дякую.